Цифровые решения в сельском хозяйстве. Ученики Красночитайской школы строят и программируют ульи с дистанционным управлением. Что это за разработка и как чувашские школьники изучают современные технологии в пчеловодстве? Подробности в нашем материале. Заниматься пчеловодством через приложение смогут ученики с 7 по 9 классы. Для того, чтобы построить и запрограммировать такой улей, необходимо 4 занятия. Чтобы добыть мед, достаточно нажатия всего одной кнопки. Мы возьмем пустую баночку, откроем крышечку улья, и ребенок нажмет кнопочку в своем смартфоне и вытечет мед. С инициативой создания умного улья выступил местный пчеловод Данис Лобастов. Подобную практику он увидел в Татарстане на конференции по пчеловодству и решил перенять опыт на родине. После конференции сразу вечером приехал к Ивану Николаевичу, к нашему главе, рассказал ему эту историю, что я видел. У него просто там глаза загорелись, и он сразу, я не знаю, он, наверное, даже сильнее меня, как реактор просто забурлил, если заработал. Все прям пошло. Вместе с цифровыми решениями в сельском хозяйстве школьники пополнят знания и в других сферах. Это часть программы «Фермер 2.0», создатель которой педагог из Татарстана. Автор методики лично приезжает в Красночитайскую школу, чтобы обучить детей. Дети на уроках робототехники или технологии, у кого какие школы уже есть, делают умные ули, учатся программированию, учатся аддитивным технологиям, собирают электронику. На уроках биологии они изучают, как ничего себя ведет, какие температурные режимы есть, когда в какой момент строения происходит, чтобы запрограммировать этот умный улей. А на уроках финансовой грамотности в школе этот улей придумывает, как поступить, то ли его продать, то ли его сдать в аренду. Итоги реализации проекта будут известны в августе на праздновании Медового Спаса. Именно тогда запланирован первый сбор меда из умных ульев. Инесса Потапова, Степан Гурьянов, Республика.